Привет, это Вики Гоффорд Парнелл, и я пришла поделиться словом от Господа. На самом деле у меня есть небольшое слово до этого, а затем еще одно, которое появилось в 28 часов 24 минуты. Первое маленькое слово в 9 часов 47 минут утра, второе в 10 часов 23 минуты утра, и оно озаглавлено «Руки моих детей в крови, когда бьют похоронные колокола». Прежде чем мы продолжим, давай помолимся. Отче Боже, да будет воля Твоя. Да будет воля Твоя во всем. Я предстаю перед Тобой во имя Иисуса Христа. Иисус, которого я люблю всем своим существом. И я кладу это перед Тобой и говорю: Господи, не дай мне произнести ни слова, которое не относится к Тебе. Иисус Христос, ответь на эту молитву. Ответь на это согласно своей воле, согласно Евангелию от Иоанна 1414, в котором говорится: проси чего угодно во имя Мое, и я сделаю это. Но в Евангелии от Иоанна 1413 говорится: проси чего угодно во имя Мое, и это принесет Тебе славу. Когда ты что-то делаешь, когда мы молимся и просим Тебя сделать что-то, Твое имя прославляет Бога Отца. Пусть все, что я делаю, каким-то образом прославляет Отца в Тебе, Иисусе. Я уже молилась об этом, но, Господи, прямо сейчас я снова молюсь, чтобы Ты поместил это видео под тень своего крыла. Я молюсь о видимости, о невидимости и скрытности. Не то, чтобы мне было что скрывать. Мне нужно было иметь возможность загружать файлы, Отец, так, чтобы враг не заметил этого, и я прошу, чтобы это оставалось скрытым до тех пор, пока Ты не скажешь иначе. Ты Бог. То, что Ты прикажешь, и то, что Ты скажешь, обязательно произойдет. Это невозможно остановить. В 11 лет Твое слово не может быть остановлено. Оно не вернется к Тебе пустым. Оно выполнит все, к чему Ты его призывала, все, что Тебе нравится делать. Ты Бог и только Бог. Но если это слово исходит не от Тебя, Ты закроешь меня, потому что Ты Бог справедливости, Ты свят, и все, что Ты делаешь, это по правде говоря. Я понимаю, чего это стоит, и я готова заплатить за это Твоей помощью и Твоей силой, Иисус Христос, потому что я не могу сделать это в одиночку. Ты моя радость, моя сила, мой покой, моя помощь, мое время и моя нужда. И даже когда мне приходится получать подобные вещи, я должна делать то, что Ты мне говоришь. Я не могу сдерживаться. Я буду предупреждать до тех пор, пока больше не смогу предупреждать с Твоей помощью. Я уже просила не вмешиваться, не отвечать взаимностью. И я связываю этих демонов прямо здесь, во всем существовании, известном Богу, потому что Бог существует везде. Я связываю демона через интернет и духов, все остальное, что там высвобождается, включая искусственный интеллект, злой искусственный интеллект и тому подобное, во имя Иисуса Христа. Я молю Иисуса Христа, чтобы Ты использовала те ключи царства, тех королей царства, которые Ты нам дала, и открыла каждый доступ, чтобы это можно загрузить и беспрепятственно получить там, где это необходимо. И что Ты открыла бы уши своим детям, спасенным и неспасенным, и глаза, и позволила бы им увидеть истину, и позволила бы обличающему огню Святого Духа все еще гореть в наших сердцах, пока есть время. Если мы услышим от Тебя хоть слово, и оно не проникнет в наши сердца, горе, горе нам. Потому что, когда говорит Бог небес, мы все должны быть внимательны. А теперь, Господь, тех, кто хочет поссориться, независимо от того, исходит это от Тебя или нет, я отдаю в Твои руки. Я поддерживаю Гамиэля 5. Извини меня за 5-й акт о Гамиэле. Я думаю, что действие начинается примерно в 3339 году. Если это от Бога, то ты сражаешься против Бога. Если это не от Бога, то все рухнет. Именно об этом говорится в Слове Божьем, и Твое слово не может не сработать. Иисус Христос, я все еще стою на ногах, но это не я. Я знаю, что это не я. Это никогда не буду я. Это все из-за Тебя. Это все из-за Тебя, и это всегда будешь Ты. Это все из-за Тебя и Бога Отца. Вот и все. Святой Дух, направь это туда, куда нужно. Я прошу Господа разъяснить под сенью Твоих крыльев, что Ты невидимый Бог, а это значит, что Ты можешь сделать невидимым все, что угодно. Как будто кто-то сказал тебе, что Библии Дмитрия Дудемана были невидимыми. Если ты можешь сделать это для них и для него, то можешь сделать это и для меня. Дело не в том, что я постоянно прячусь от врага, это не так работает, а в том, что я могу выполнить то, что должно быть сделано, без вмешательства врага. Теперь я знаю, что бывают моменты, когда ты позволяешь им вмешиваться, потому что тебе все еще нужно молиться и сохранять эти навыки. Мы оточены, и мы должны бороться, и нас нужно формировать, и на нас нужно давить, и мы должны быть готовы. Это бесконечная битва, в которой мы должны сражаться или погибнуть. Во имя Иисуса Христа. Я отменяю все формы колдовства, силы королевства, темные силы королевства отменяют и разрушают их, перепрограммируют любые предметы, похожие на амулеты, любые чары и тому подобное. Разрушай проклятия, подобные заклинаниям вещи и тому подобное во всем существовании, известном Богу, потому что Бог существует везде, во всем мире, познавая в познающем Боге все, о чем ты знаешь. Я все отменяю и ломаю. Перепрограммирование вещей, похожих на амулеты, перерезание связи с теми демонами, которые привязаны к этим предметам, это все равно, что отменить их назначение. Приказать им не делать того, для чего они были призваны во имя Иисуса Христа, связать их и выбросить в бездну, опираясь на Слово Божье, которое говорится в Евангелии от Луки 10 часов 19 минут. Вот, я даю тебе, дитя Божье, власть наступать на змей и скорпионов и на всю силу врага, и ничто никоим образом не причинит тебе вреда. У тебя есть вся власть, не какая-то, а именно она. Я также отменяю все атаки в любой форме из физического мира, физические, духовные или комбинированные виды оружия, штуковины, гаджеты, технологии и тому подобные вещи.
Ты знаешь о Боге, потому что ты все знаешь. Враг ничего не сможет скрыть от тебя. Я отдаю себя в это служение, свою семью и всех, кто каким-либо образом участвует в нем, во имя Иисуса Христа, в твои руки, Иисус Христос, и Бог Отец, и сладкий Святой Дух. А теперь помоги мне донести это слово под помазанием и водительством Святого Духа. Во имя Тебя, Иисуса Христа, я молюсь и прошу. Все в порядке. Аллилуйя, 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 аллилуйя. У меня есть один краткий комментарий к многочисленным просьбам, а затем я обращаюсь к молитве. Теперь мы принимаем грех отдачи. Уходи, я думаю, так оно и есть. Дай грех отдачи. Уходи. Эта ссылка находится ниже. Ее еще нет на веб-сайте. Я сейчас ее получу. Я забыла ее там разместить. Но она есть под этими видео, и мы снова открыли Facebook. Я снова открыла Facebook. Я говорю, что мы Бог Отец, Иисус Христос, Святой Дух, я и ангелы Божьи. Ты же знаешь, что они тоже здесь. Мы снова открыли Facebook. Комментариев не будет. Теперь ты понимаешь, что мне придется вручную отмечать «нет комментариев», потому что я не собираюсь этого делать. Господь сказал мне не отвечать на комментарии. И я не собираюсь нянчиться с людьми. Я просто пытаюсь быть честной. В наше время, когда мы должны оставаться сосредоточенными на Иисусе Христе, я не собираюсь позволять вести беседу, потому что мне сказали, что ты просто публикуешь сообщения. Это место, где можно публиковать информацию о помощи в служении, ободрении, мечтах, видениях и, возможно, даже от других людей. Я пока не знаю. Я молюсь об этом. Телеграмма открыта. То же самое. Так что если я забуду убрать отметку без комментариев и начнут появляться комментарии, я, как Господь велел мне сделать раньше, удалю весь этот пост и перепостю его. Я ни против кого ничего не имею. Просто именно так все и будет сделано. Таковы мои инструкции. Именно так все и будет. Никаких комментариев на YouTube, пока он не разрешит премьеру. Никаких комментариев ни к чему. Единственное, что ты можешь прокомментировать, это Rumble. И я пройду через это. И если Господь скажет удалить комментарий, я это сделаю. Мне все равно. Мне все равно. Неужели я боюсь того, что ты говоришь? Нет, это не так. Я знаю, кому я принадлежу, и это Иисус Христос. Иисус Христос, Сын живого Бога Иеговы, который пришел во плоти как человек и одновременно как Бог. Он Господь господствующих и Царь царей, и никто не может сказать, что Иисус Христос мой Господь-повелитель. Но благодаря сладкому Святому Духу я знаю, кому я принадлежу. Но это слово потрясло меня, потому что я не защищаю себя. Я не должна этого делать. Бывают моменты, когда Господь требует, чтобы я ответила. Я бы предпочла этого не делать. Но Он заставляет меня отвечать, чтобы обучать, а те, кого можно научить, будут учиться. Те, кто не способен, будут продолжать упрямиться. Я не говорю, что я права. Я говорю, что я все отдаю Господу, потому что я это делаю. Я отдаю все. Господь, ты уверен, что хочешь меня? А иногда они говорят: дочь. Дочь, потому что я спрашиваю: ты уверен, что это именно то, чего ты хочешь? Потому что я не хочу ничего выкладывать на всеобщее обозрение в одиночку. Я не хотела этого делать. Хорошо, давай покончим с этим. Вот здесь снова две записи. Сегодня 128 часов 24 минуты, а это 947-я запись, в которой нет заголовка. Во второй записи Бог более или менее говорит со мной о том, что я услышала в первой записи. Она озаглавлена «Руки моих детей в крови», и он озаглавил ее так: «Руки моих детей в крови, когда бьют колокола смерти». В 2824 году в 9:47 утра меня просто остановили. Я просто хочу сказать, что это остановило меня от всего, что я делала. Я слышу бой курантов. Я слышу бой курантов. Я слышу бой курантов. Сегодня утром бьют колокола смерти. Звонят колокола смерти. Звонят колокола смерти. О, Господи, помоги нам всем. Я погрузилась в молитву. 10 часов 23 минуты утра. Сейчас я поговорю с тобой, моя маленькая дочь. Я здесь, Отец Бог. Я здесь. Сегодня утром я слышала, как звонят колокола смерти. Теперь пойми, пожалуйста. У меня были вопросы, но пока Отец Бог или Иисус Христос не будут готовы поговорить с тобой об этом, тебе придется подождать. Все делается в свое время, а время для этого всегда самое подходящее. Дай мне что-нибудь выпить, прежде чем я продолжу. Я благодарю тебя, Господи, я благодарю тебя. И я знаю, что многие люди все еще спрашивают меня, почему я пью. Я часто использую свой голос. Это не обязательно здесь. Я много молюсь. Я часто молюсь вслух, потому что я усвоил для себя, когда я молюсь вслух. И я привык слышать себя, когда я служу. Звук моего голоса не отвлекает меня или заставь меня остановиться из-за того, как я звучу. Я привыкла слышать себя со стороны. Кроме того, когда я молюсь вслух, для меня это тоже утверждение. Я больше не скрываю этого. Раньше я все говорила шепотом. Я разговаривала с Богом так же, как с людьми. Я разговаривала с Иисусом Христом, Святым Духом. Они мои друзья. Я не хочу постоянно держать это в себе. Иногда они отвечают мне вполне слышимыми голосами. Почему это должно быть только шепотом или внутри меня? Это касается лично меня. Мне не стыдно, если кто-нибудь меня услышит. Теперь, конечно, я прихожу, и ты знаешь, что я сама наложила на себя изолятор, потому что ты молишься в своей молитвенной комнате, если только не уходишь на служение. Но если кто-нибудь меня услышит, мне все равно. Моё время с Богом, с Иисусом — это моё время. И если в конце концов я начну шуметь, или начну плакать навзрыд, или сделаю все, что угодно Господу, так тому и быть. Мое тело, моя жизнь принадлежат Ему. Почему я берусь за меч? Все в порядке. Итак, я услышала первый звонок, а потом он позвал меня снова. Я помолилась, но он заговорил не сразу. Сейчас я поговорю с тобой, моя маленькая дочь. Я здесь, Отец Бог, я здесь. Сегодня утром я слышала, как звонят колокола смерти. Так оно и есть, доченька.
Это было предназначено для того, чтобы ты услышала. Я рассказала тебе сон, который был у тебя в голове прошлой ночью, когда ты снова спала, о грядущих событиях. Я молюсь о том, чтобы поделиться этим с тобой. Поскольку люди предпочитают оспаривать достоверность того, что я говорю через тебя и других моих детей, вместо того, чтобы испытывать духов, как я это делала. Я проинструктировала их, чтобы сделать это. Они перестают обращать внимание на меня, своего Бога и Иисуса, своего Спасителя. Прости меня, Отец Бог. Я знаю, малышка, я вижу твое сердце. Неужели мой народ не понимает, что если я прикажу, то так и будет? Мой народ убивает моих пророков и слуг, которые говорят от моего имени, и Иегова Бог, Яхве Великий, Я Есмь, и мой сын Иешуа Хамашах, Иисус Христос. Но вместо того, чтобы делать это камнями и крестами, они убивают их своими словами и поступками. Маленькие дети, выслушайте меня сейчас. Если это от меня слово, мечта, видение, и этому суждено случиться, значит, это произойдет. Если это слово предупреждение о том, что я собираюсь сделать, точно так же, как в случае с Ниневией, когда Иона, мой пророк, предупредил их, что разрушение наступит через 40 дней. Ниневия раскаялась, поэтому я отложила это на более позднее время, чтобы показать, что мое повеление должно исполниться. И все произошло так, как предсказывают твои учебники истории. Мой народ, мой самый родной народ, считает, что они знают мои священные писания. Мое святое слово лучше, чем я. Даже после долгих лет учебы, я уверяю тебя, что они этого не знают, пока им не будет дано понимание через мой дух. Непослушные дети, которые лукавят твоими устами, в конце концов, ты увидишь, кто на самом деле был моим. И многие, кто любит меня, склонят свои головы от стыда, когда увидят жизни некоторых других братьев и сестер моего царства, которые приняли моего сына Иисуса в свои сердца, что они уничтожили змеиными языками и непослушными действиями против одного из своих, в то время как других они ранили и искалечили без возможности восстановления. У тебя на руках кровь, мои маленькие дети. На твоих руках кровь моих, простите, многих моих родных, моя собственная кровь. Помоги нам, Господи. Дочь — это мои самые родные дети, которые любят меня, по-настоящему любят, но не так сильно, как свободно используют свой язык в качестве оружия насилия, разрушения. Их языки — это оружие разрушения, Господь. Клевета на моих детей осуществляется с помощью языка самыми разными способами. С помощью прямых контактов, мобильных телефонов и других коммуникационных устройств, ваших электронных сообщений, видеозаписей, новостных шоу, и этот список можно продолжать. Ваш враг должен ожидать подобных нападений на моих детей, но это не должны быть мои собственные дети, убивающие друг друга устами. Еще один. Вот мое последнее слово, которое я скажу по этому поводу сегодня, доченька. В конце концов, мои слова будут исполнены. В конце концов, каждого моего ребенка ты достала своими злыми резкими словами критики и осуждения. Да, я сказала осуждение, из-за которого многие упали. Это те, кого ты не смогла уничтожить. Этих непослушных детей, которые позволяют врагу так свободно использовать себя, ты не могла и не можешь уничтожить. Они основаны на мне, глубоко укоренены в моей любви, моем слове, которые проводят время в молитве, посте, пении и поклонении мне, и которые прощают с любовью. Ты мои непослушные маленькие дети. Так что если ты здесь для того, чтобы увидеть, кто остался жив, чьи мечты, слова и видения оправдались во всей полноте, значит, ты осталась позади. Потому что убийство — это грех. Любое убийство — это грех. Сплетни, клевета, ложные обвинения безудержно распространяются среди моих собственных детей. Миру трудно отличить, кто из них овца, а кто козел. Вот что я скажу. Вы, дети мои, жили в соответствии с моим заветом благодати через моего Сына Иисуса, которого вы приняли как своего Спасителя. Этот завет благодати и милосердия вы показали своим братьям и сестрам во Христе Иисусе, моем Сыне. Поэтому никакой милости я вам не дам, если ты не покаешься, а потом не перестанешь грешить. Жизнь за жизнь. Сегодня утром начинают звучать похоронные колокола, доченька. Вот что ты слышала. Обратный отсчет, который начался с того, что Святой Дух открыл тебе прошлой ночью о грядущих событиях, это его начало. Это звон колоколов смерти. Колокола смерти начали звучать, но не только в моем духовном царстве, но и в твоем естественном физическом мире. Смотри, какие потери будут расти по мере приближения страшного суда. Твои руки в крови, дети. Твои руки в крови. Покайся и больше не греши. Пожалуйста, помолись об этом. Сейчас я получила сообщение по номеру 1023-2317, которое называется «Звонят колокола смерти». Насколько я понимаю, сейчас они звучат на медосмотре. Так что молись обо всем этом, передай это Господу. Стихи, которые Он дал мне, да, которые Он дал мне.
Исайя 59, 1-4, Иоанна, глава 3, притчи 1217-19, Деяния 5, 33-39, Псалмы 33, 9, Исайя 55, 11, и Иезекииль 33, 8, 19 и стих 33, Деяния 7, 51, Марк 1438, притчи 19, 5, Исход 23, 1-2, Сафония 3, 5 Псалмов, 3413, 16 и 35. Извините, Псалмы 3413 часов, 16 минут, Псалмы 3511, 1213, одно послание к Коринфянам 1 час 25 минут, и Деяния 23, 9. 5, Exodus 23, 1 through 2, Zephaniah 3, 5, Psalms 34, 13 through 16, and 35. I'm sorry, Psalms 34, 13 through 16, Psalms 35, 11 through 12, James 2, 13, 1 Corinthians 1, 25, and Acts 23, 9. Пожалуйста, помолись обо всем этом. Не верь мне на слово. Я не претендую ни на что иное, как на то, что я дитя Божье, слуга, желающий сделать то, что должно быть сделано. Я готов сделать все, что ему нужно, потому что я верю всем своим существом, что если он призовет меня что-то сделать, он вооружит меня. Он покажет мне, что и как нужно делать, и это делается в соответствии с 3, 5 и 6 притчами. Доверься Господу всем своим сердцем и не полагайся на собственное понимание. Во всех своих поступках признай его, и он направит твой путь. Позволь Господу вести тебя. Не убегай в одиночку. Это поле битвы. Война есть война. Неужели ты собираешься сбежать на поле битвы, которая, как мы говорим, похожа на зону боевых действий, где сражаются две армии в этом мире естественным образом? Неужели ты собираешься куда-то сбежать, не получив сначала информацию, чтобы узнать, каков безопасный маршрут? Если ты делаешь это в физическом плане, то определенно хочешь сделать это и в духовном. Иисус Христос — предводитель воинства. Я собираюсь довериться Ему. Я выбираю доверять Ему. Он уберег меня от многих-многих ловушек, от многих-многих вещей. Пожалуйста, помолись об этом. Следи за своим языком. То, как я смотрю на это, когда ты говоришь обо мне негативно, фальшиво, что бы ты ни хотела сделать, не имеет значения, ты оставляешь своего брата или сестру одних. Я уже достаточно взрослая и сильная, чтобы справиться с этим сейчас, потому что я научилась просто доверять Иисусу. Но я вижу, какую борьбу ты причиняешь другим. И что действительно разбивает мне сердце, так это то, что они вошли в Facebook, заявив, что они дети Божьи, в мой аккаунт на Facebook, и с этого все и началось. Это дети Божьи. А теперь позволь мне уточнить, действительно ли они дети Божьи или нет. Я не думаю, что это так, а если и так, то ему нужно покаяться. Человек, который взломал мой аккаунт на Facebook, сторож. Эти люди, о которых говорит Господь Бог и Бог Отец, его собственные дети. Он говорит о своих собственных детях. Он не сказал, что они религиозные. Его собственные дети убивают других своими устами. Это серьезно. Они лезут не в свое дело, сплетничают, худеют, лгут, сплошная ложь. Скольких людей мы убили их собственным языком? Ты знаешь, ложь может даже довести людей до самоубийства. И я не говорю, что я знаю людей, которым лгали так часто, что они не могли этого вынести и лишали себя жизни. В этом и заключается смертельная и жизненная сила твоего языка. Духовная смерть хуже физической, потому что когда ты умираешь духовно, тебя ждет духовная смерть, а затем физическая смерть. И тогда ты получишь свою вечность в аду и озере огненном. Будь осторожна. Тебе нужно спросить себя, говорю ли я так, как говорил бы Иисус? Есть ли закон доброты в моих устах, в моем сердце? А потом, когда для тебя придет время судить или делать что-то праведное, как Иисус, переворачивающий столы, когда ты приведешь свою жизнь в соответствие со Словом Божьим, это проявится естественным образом. Тебе не придется этого делать, и это не будет чем-то таким, в чем тебе придется раскаиваться. Позволь Святому Духу Иисусу Христу, Богу Отцу, руководить тобой во всем. Самое важное, что я слышу в церквях, это то, что люди обращаются друг к другу с молитвенной просьбой, и эта молитвенная просьба не содержит ничего, кроме сплетен. Ты на 100% уверена, что это правда? Тебе обязательно было рассказывать все эти подробности? Или ты могла бы знать, например, что муж одной из участниц изменяет ей? И я говорю о муже и жене, которых создал Бог, потому что это единственный истинный брак, признанный Богом. Муж изменяет жене. Беги и скажи кому-нибудь, что тебе нужно помолиться, потому что он изменяет ей, а потом вдавайся во все подробности о мече. Их поймали в отеле, где они занимались этим. Ты не только ранишь другого христианина, но и наполняешь их уши всеми этими нечестивыми мыслями. Ты на 100% уверена, что это правда? Не могла бы ты просто сказать, пожалуйста, помолись за такого-то? Считается, что это связано с прелюбодеянием. И оставь все как есть. Оставь все как есть. Или ты можешь дойти даже до сексуального греха. Просто оставь все как есть. Вместо того, чтобы усложнять ситуацию и впадать в грех. И с этого момента я поняла, что он никогда не был хорошим человеком. Я поняла, что он, возможно, был детем Божьим, которое подверглось искушению и пало, и они все еще надеются, что его еще можно спасти. Когда кто-то из нас падает, мы не должны поднимать ногу и пинать его изо всех сил.
Мы должны протянуть руку и поднять его. Кто из вас это делает? Кто из вас действительно пытается помочь братьям и сестрам во Христе? Ты знаешь, даже когда я росла, я часто слышала или видела, как кто-то идет к алтарю. Это было тогда, когда у них еще были алтари, и они звонили, ну знаешь, если ты хочешь спастись. И люди поднимались, и даже самые подлые люди в сообществе поднимались. И я слышала, как кто-то говорил: «О, это никогда не приживется». Именно эта фраза здесь говорит о том, что на самом деле они не были спасены. Как ты смеешь? Я скажу это прямо. Если это беспокоило меня тогда в детстве, как юную девушку, как ты смеешь говорить, что крови Иисуса недостаточно, чтобы спасти самого гнусного грешника? Иисус может изменить любого. Любого, у кого искренне раскаявшееся сердце. Этот дар спасения предназначен для всех. Для каждого, кто решит принять его. Нам нужно перестать осуждать друг друга и осознать, что когда-то ты была грешницей. Именно ты отчаянно нуждалась в Иисусе Христе. Многим из вас, я тоже ежедневно раскаиваюсь, нужна хорошая доза того, чтобы встать на колени, взывать к Богу и просить прощения, потому что это серьезно. Это было серьезно. У нас есть абсолютно справедливый Бог. Ты не можешь играть в церковь. Ты не можешь служить Ему без энтузиазма. Ты не сможешь жить святой и непорочной жизнью, если не будешь контролировать свой язык. И ты должна контролировать свой язык, потому что он является частью твоей плоти благодаря Иисусу Христу. Пусть твое имя будет А.С., а имена нет. Это здесь не просто так. Здесь говорится, что язык — это сила, которую не может укротить ни один человек, но может укротить Бог. Иисус Христос может помочь тебе укротить этот злой язычок. Но ты должна сама захотеть этого. Тебе нужно покаяться, и покаяться сейчас, потому что он жизнь за жизнь. Жизнь за жизнь. Ты живешь по завету милосердия и благодати, но только потому, что ты не даешь милосердия и благодати. Бог свят и справедлив. Ты не получишь милости и благодати, пока не покаешься. Пока ты не покаешься. А если ты этого не сделаешь, то останешься позади. Пришло время стать настоящей. Святой Дух ведет меня. Пришло время перестать заботиться о том, что думают твои соседи, твоя мама, твой брат, твоя сестра, твой муж, твоя жена. Пришло время, потому что в конечном счете твои отношения с Иисусом Христом именно таковы. Твои отношения именно таковы. Папа не сможет отправить тебя на небеса. Твой муж, твоя жена не смогут доставить тебя на небеса. Твоя бабушка, твой дедушка, они не смогут доставить тебя на небеса. Их молитвы могут помочь тебе. И те, кто помолился заранее, помогли нам прийти к месту спасения, открыв эти окна и двери возможностей. Но это не спасет тебя. Только Иисус Христос может спасти тебя, и только отношения с Иисусом Христом могут сохранить твое спасение. Это означает, что ты должна жить святой благочестивой жизнью в нем, через него, с его помощью. Все это происходит благодаря Иисусу Христу. Бог Отец вложил в него всю свою силу. Назови его имя. Когда Господь вкладывает что-то в свое слово, позволяет этому быть записанным в его слове, для этого есть причина. Выйди из этого мира и стань отдельным народом. Когда ты выйдешь в мир, прости меня, вместо того, чтобы просто изолировать себя там, где ты не общаешься с грешниками, а ты этого не делаешь, потому что ты более святая, чем ты есть на самом деле. Я хочу сказать, что многие из нас думают, что мы слишком святые, чтобы общаться с грешниками. Я не хочу вставлять эту дрянь себе в ухо. Добровольно в уши ничего не вставляешь. Но когда ты служишь и слышишь, как кто-то ругается или вообще ничего не говорит, не осуждай его, если его сердце не спасено. Ты можешь связать этот дух и продолжать разговаривать с ним. Но мы должны быть другими. Когда они слышат детей Божьих, когда дети слышат своих родителей, я тоже слышу, это очень важно. Когда дети слышат, как их родители ругают кого-то в церкви или брата или сестру, даже членов семьи, это остается с ними надолго. И ты просто станьте примером безбожного человека для своих детей. Бог чувствует то же самое. Ты погрязла в грехе. Ты погрязла в грехе. Так что следи за своим языком. Дело в том, что если ты говоришь о ребенке Божьем, о ком-то, кто действительно принял Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя, то только Бог и Иисус Христос могут привести их туда. Предполагается, что ты должна подбадривать, поднимать настроение и помогать. Если дело доходит до того, что они полностью отворачиваются, тогда ты уходишь, но все равно держишь рот на замке, потому что когда-то они все еще были помазанниками Божьими. Не прикасайся к моему помазаннику и не причиняй вреда моим пророкам. Я спрашиваю Господа, что это значит. Он сказал, что мои помазанники — это те, к кому я прикоснулась, и что моя жизнь коснулась их. Когда ты спасена, в тебя входит Святой Дух. Его называют помазанием. Не прикасайся к моему помазаннику. Оставь меня в покое. Бог говорит не только своим пророкам. Не прикасайся к моему помазаннику. И это касается не только грешников, выступающих против царства тьмы. Это означает, что дети Божьи, не прикасайтесь к своему брату или сестре. Не причиняйте им вреда. Если вам нужен этот стих, прочтите его 15 раз. Отнесите это Господу Иисусу Христу в молитве. Слова, которые я слышу от Господа, звучат так, как будто вы знаете, что время подходит к концу. Я собираюсь сказать вам это еще раз, дети, и тогда вы поймете, что дело сделано. И это будет более или менее похоже на гимн, обличающий личное.
Я сижу на слове, и оно означает сидеть. Я хочу, чтобы Господь сказал мне, когда отпустить это, о странном огне, который был предложен ему. Да, те из вас, кто не знает, что это такое, возможно, захотят почитать о странном огне в Библии. Это серьезная вещь. Она упоминается там несколько раз, хотя и не всегда называется странный огонь. Бог свят. Бог свят. Его сущность не способна ни на грех, ни на ложь, ни на воровство, ни на что другое. Он не способен на грех. Так что все, что он делает справедливо, праведно и правдиво, даже его суждения. И он любит суждения, потому что в процессе суждения, когда он справедливо оценивает эти вещи по своим стандартам и так далее, он также может свободно исправляться, потому что он беспристрастен. У него нет своего мнения о том, что же, ты же знаешь, как мы формируем свое мнение, живя этой жизнью. У него его нет. Он просто продолжает делать то, что справедливо, не принимая во внимание его мнения. Это правильно, это справедливо, это то, что должно произойти. Он Бог. Мы не до конца понимаем его. Я не думаю, что мы когда-нибудь поймем. Но он дал нам возможность понять его любовь настолько, насколько мы можем в этих телах. И я бесконечно благодарна ему за это. Дети Божьи, будьте примером, которым вы призваны быть. Потому что даже если вы привыкли сплетничать, клеветать, говорить неправду, выдвигать ложные обвинения и все такое прочее, если у вас есть родные дети или дети, которые постоянно находятся рядом, они видят ваш пример. Если ты находишься в церкви и являешься лидером или даже просто прихожанкой, они видят твой пример, а это грех, и он будет распространяться по всей церкви. Если об этом не позаботиться, это распространится и на семью. Грех подобен распространяющейся болезни. Тебе нужно покаяться. Тебе нужно покаяться. И для закона, и для тебя было бы полезно подчинить себе эту плоть, и ты делаешь это, соблюдая пост. Тебе нужно поститься, и я имею в виду серьезный пост, но ты должна делать это наедине с собой. Ты не должна выходить в эфир. Ты не должна выходить в эфир, потому что здесь, на земле, ты не получишь славы. Ты говоришь об этом, чтобы люди узнали, поняли и набрались смелости. Но ты не говоришь: «Эй, я собираюсь поститься 40 дней. Я постюсь 40 дней, чтобы весь мир мог расти и давать тебе», ты знаешь. И когда ты добьешься успеха, если ты добьешься успеха, ты знаешь, что они поднимут тебе настроение. Ты проснулся. Нет, оставайся скромной во всем, что ты делаешь. Не позволяй своей левой или правой руке знать о том, что делает другая сторона. А это значит, не выставляй все на показ. Делай это наедине. Делай это наедине, потому что это интимное время с Богом Отцом, и все, что ты делаешь, является интимным построением твоих отношений с Ним. В этом нет ничего плохого, хотя если ты в группе, мы будем поститься. Ты же знаешь, что я знаю некоторых членов семьи, которые будут поститься вместе с семьей. Хорошо, мы поможем, но ты не распространяйся об этом. Я видела и слышала о так называемых служителях некоторых из этих мегацерквей. Я соблюдаю пост по такому-то и такому-то поводу, и это неправильно. Поищи в Библии. Люди говорят, опираясь на те скудные знания, которые у них есть о Библии, не вникая в нее. И люди неправильно понимают вещи из-за своих скудных знаний. Господь велел мне рассказать о снах всего лишь одну вещь, как это сделал Господь Рама. Он сказал, что люди понимают сны. Я не толковательница снов или что-то в этом роде, но благодаря тому, что он начал давать мне информацию, я стала сновидящей. Я провела много исследований о сновидениях. Не все сны в Библии являются символическими. Я нашла 22 сновидения. 11 из них являются символическими, а 11 прямо показывают тебе, что должно произойти. Иосиф приходит и предупреждает: «Знаешь, возьми Марию в качестве своей тети и скажи: «Эй, ты взял жену Авраама», хотя мы этого не знали». И в последовавшем разговоре Бог не ограничивается наш образ мышления. Будь осторожна в своих словах. Потому что еще одна вещь, которую я наблюдаю, когда ты говоришь поспешно или руководствуешься лишь своими ограниченными знаниями, прежде чем что-то исследовать, это то, что люди с меньшим пониманием или молодые христиане сильно искажают ситуацию из-за этого или уходят с неправильным, ошибочным представлением об истине веры. Священное Писание, и вы только что вызвали, возможно, сомнения или, возможно, только что сбили кого-то с пути истинного. Серьезно, это так просто. Следи за своим языком. Следи за своим языком. Если ты этого не сделаешь, то будешь сеять, жать и сеять, жать и сеять. И те семена, которые ты сеешь, те семена раздора, лжи, ложных обвинений, которые ты посеешь, ты пожнешь эти семена, добытые нечестным путем. Даже если ты можешь раскаяться в них, и Господь поможет тебе, последствия могут быть разными. Я не знаю, в чем они заключаются, потому что в этом мире все меняется. Разница в том, что если ты покаешься и больше не будешь грешить, Иисус Христос поможет тебе, что бы ни случилось. Что бы ни случилось, если ты доверяешь Ему. Если ты не знаешь Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя, или если тебе нужно покаяться, как это делают многие. Я называю это тем, что я вижу, и тем, что я слышу от Бога Отца, тебе нужно встать на колени и покаяться. Тебе не удастся обмануть Бога. Ты можешь быть дурой, некоторые люди притворяются, что раскаиваются, но в конце концов правда выйдет наружу. Бог сразу же узнает, правда это или нет. Иисус Христос сразу же узнает об этом. Святой Дух, ты не сможешь одурачить их. Ты узнаешь их по плодам. Ты можешь спрятать плохие фрукты только до того, как они начнут пахнуть. Если ты не знаешь Иисуса Христа, своего Господа и Спасителя, я прошу тебя помолиться этой молитвой вместе со мной.
И тем из вас, кому нужно покаяться, я бы посоветовала тоже помолиться этой молитвой. Дорогой Иисус, обратись к моему сердцу и измени мою жизнь. Я раскаиваюсь во всех грехах и неправде, которые я совершила. Омой меня своей драгоценной кровью. Я исповедую, что Ты Сын Божий, пришедший на эту землю во плоти, но также и Бог. Я верю, что Ты пришла на землю непорочным зачатием, и что Ты отдала свою жизнь на Голгофе, но она воскресла на третий день. Я прошу Тебя, очисти меня от всего, прости меня и помоги мне. Помоги мне быть ближе к Тебе во всем, что я делаю. Веди меня Святым Духом, во имя Иисуса Христа, я молюсь, аминь. И это так просто. Я уже говорила это раньше и повторяю еще раз. Евангелие Иисуса Христа так просто. Спасибо Тебе, Иисус. Спасибо Тебе, Иисус. Мы призваны быть разделенными. Мы призваны изменить мир к лучшему. Мы призваны к тому, чтобы, когда мы входим в комнату, люди просто знали, что в них есть что-то особенное. Это и есть присутствие Иисуса Христа в нашей жизни. Это и есть присутствие Святого Духа. Мы призваны выйти из этого мира. Мы живем в этом мире, но мы не обосновываемся в нем. Мы должны занимать то, что многие из вас пускают здесь корни. Тебе нужно оборвать эти корни, и сделать это нужно сейчас. Эта жизнь здесь не вечна, но ты держишься за нее так, словно это все. На карту поставлена твоя вечная душа. Эта жизнь вечна. И ты даже можешь провести ее в объятиях Иисуса Христа и Бога Отца, или же ты проведешь ее в вечных мучениях по своему собственному выбору. С Иисусом Христом нет серой зоны. Здесь нет серой зоны. Здесь нет места компромиссам. Если ты равнодушна, то тебя просто выплюнут. И многие из вас такие же равнодушные. Я рекомендую, если у вас нет Библии, для тех из вас, кто только недавно получил спасение, у меня есть Джве, но я рекомендую вам помолиться в нас Святому Духу, который из них. Это мой старый-престарый друг, которому я доверяю уже много-много лет. Ты же знаешь, что Майк мой любимый, но Господь велел мне достать печатную копию, чтобы я могла разложить ее и держать в руках во время служения, и мне это тоже нравится. Тебе выдадут печатную копию. Не полагайся на электронные копии. В любом случае, они тоже быстро изменятся. Но они придут вслед за Библиями. Я уже упоминала, что несколько лет назад мне приснился сон о том, как я участвовала в выборах во имя Иисуса, и в нем я защищала Библию. Они охотятся за Библией, а значит, они охотятся и за христианами. И я сама понимаю, почему я не хочу быть христианкой. Это не так. Они не испытывают никаких угрызений совести, просто приглашая кого-нибудь на свидание. Именно это я и собираюсь тебе сказать. И учитывая все, что происходит в этом мире, ты действительно хочешь попытаться справиться с этим без Иисуса Христа? Без силы Бога, сотворившего эту землю? Без силы и авторитета Иисуса Христа, которые заключены в тебе, ты не сможешь победить врага, который высвобождается и выходит на волю. Молись об этом. Молись обо всем, что я говорю. Еще раз повторяю, и я говорила это с самого начала. Не верь мне на слово ни в чем. Ты различаешь духов, которых ты возлагаешь на Бога Отца, и спрашиваешь, действительно ли это исходит от тебя или от Иисуса Христа. И ты знаешь, что в последнее время я действительно стараюсь различать духов, особенно после всего, что произошло в этом служении. Когда ты понимаешь, что враг может использовать колдовство, я называю это колдовством. Это просто демонические силы. Вуаль за вуалью, спусковой крючок за спусковым крючком. Так вот, когда ты молишься и убираешь одну вещь, другая тут же опускается обратно, пока ты не поймешь, что происходит. Вот с чем я столкнулся, когда начал молиться Слову Божьему, Иисусу Христу, когда он подвергся искушению в 4 Евангелии от Матфея. Это происходит в других местах, кроме 4 Евангелия от Матфея. Однажды это пришло мне в голову. Он использовал Слово Божье против врага, как и мы призваны делать. Иисус Христос — это слово, которое может воплотиться. Мы используем Иисуса Христа, слово против врага. Поэтому, когда ты учишься сражаться, ты делаешь это через Иисуса Христа и только через Него. Это все благодаря Ему. Это все благодаря Ему. Это все благодаря Ему. Иисус Христос — это слово, ставшее плотью. Так что я все же рекомендую тебе взять Библию. Постарайся вложить в себя как можно больше. Послушай ее. Кто-то спросил меня о том, когда я упомянула флешки, и у меня был друг, спасибо Альфреда, который упомянул, что на некоторых флешках есть вредоносные программы для сбора информации от людей. Помолись о том, какие флешки купить. Но когда я упомянула о том, что у меня есть Библия на флешке, я смогла найти в интернете молитву о том, чтобы спросить: «Господи, это безопасный сайт?» Я думаю, что на мой ноутбук была загружена GV, Библия GV в формате MP3, где я могу загрузить ее на все эти сайты. Флеш-накопители. Библию легко переносить, пока есть электричество. Потому что я не знаю. Я знаю, что в какой-то момент отключается электросеть. Я знаю, что многие люди слышали о мечтах об Эми и налогах. Я этого не получала. Каждый раз, когда я задаю вопрос Господу, мне говорят, что есть эффекты Эми, связанные с большими грибами, которые приближаются. И он дал мне это. Сказал, что есть радиус, и как будто вы знаете радиус саммита, и мне действительно не нужно его изучать из-за здешних людей. Я доверяю Господу. Он говорит, что они оказывают электромагнитное воздействие. Так оно и есть, потому что он объяснил, что такое электричество, ты знаешь, что что-то выходит из строя, и машины не заводятся. И ты знаешь, что он очень подробно рассказывает мне об этом, хотя я не знала, что существует юридический термин «электрический магнитный импульс», пока он сам мне говорит. Тогда он скажет: «Иди посмотри, вот что это такое. А теперь, дочка, иди посмотри. Все вроде бы в порядке». Я доверяю ему больше, чем мужчине. Ты знаешь, в наши дни особенно это касается компьютеров, потому что в мире так много демонического ГПИ, и он заразен. Искусственный интеллект определенно связан с антихристом. Это решенный вопрос.
Некоторые люди говорят, что искусственный интеллект — это антихрист. Нет, это не так. Но антихрист подключен к ИИ, и именно так работает его звериная система, он может все видеть и все делать. Это часть его образа. Его образ оживает. Люди так близки друг к другу. Метка уже здесь. Я видела это много-много раз. Они могут сделать это за короткий срок. Они пока не могут сделать это во всем мире, но эта технология вот-вот появится. Разберись со своими сердцами правильно. Разберись со своими сердцами правильно. Потому что я еще раз повторяю, если ты не можешь стоять сейчас, как ты собираешься стоять потом? Многие из вас вложат в это сердце мученика, и вы поймете, и вы будете глубоко копать, когда вас оставят позади, но многие из вас этого не сделают. Как ты узнаешь, кем ты станешь, если сейчас не можешь устоять на ногах? Мне жаль, что я поняла, что у меня совсем не осталось волос. Я молилась и плакала, но такие слова так сильно ранят моё сердце. У него на душе так плохо. Я из Теннесси. Оставайся под потоком крови и подойди к нему как можно ближе. Но несмотря на все это ненадолго. Он скоро придет. У нас есть то, что он мне сказал. А разделяю ли я это мнение Господа? На протяжении всего раннего периода моего служения и всего, что сказал Господь, молитва может изменить ситуацию. Не обязательно предотвратить суд, но может уменьшить суровость. Можешь ли ты знать, или даже продлить ее? Можешь ли ты знать, молитва может измениться, потому что молитва, истинная искренняя молитва, затрагивает сердце Бога. Это наполняет его сердце состраданием и любовью. Если бы народ Божий объединился и помолился, мы бы выбрались отсюда без того, чтобы ему пришлось так много пережить. Но его невеста, даже его невеста не была полностью готова. Так что теперь нам придется пройти через гораздо большее количество преследований, суровости и других вещей, чтобы подготовить невесту. Теперь Бог знал об этом заранее. Но опять же у нас есть выбор. У нас есть выбор. И в целом сейчас многие из нас бежали, чтобы подобраться как можно ближе, но в целом многие начали, а потом остановились. Так что теперь нам предстоит пережить некоторое преследование, прежде чем он доберется сюда. Даже больше, чем мы могли бы ожидать. Я так понимаю, но ты отнеси это Господу. Опять же, это все равно попало бы на его временную шкалу. Я не все понимаю. Божье время выбрано идеально. Но мы знаем, что, как и в случае с Амосом Севином, Бог пришел и заговорил с ним. Да, Бог пришел и заговорил с людьми, которые говорят: «Меня предупреждали не обращать внимания на тех, кто так обращается к Богу». Ты же знаешь все эти долгие разговоры. Читай Амоса, читай Иезекииля, ты знаешь, читай Иеремию. Я Господь Бог. Я не меняю Малахию 36, нам просто нужно пройти через Иисуса Христа. Просто хочу сказать, что мне все равно, что ты думаешь или нет, я просто даю тебе священное писание. А как насчет всех пророков, с которыми говорил Господь? Поговори с глазу на глаз. А как насчет Ноя? Нет. А как насчет Моисея? А как насчет этих особенных людей? Нет, это дети Божьи, которые хотели установить отношения со своим Создателем. Ты должна хотеть его страстно и пылко. Ты должна стремиться к нему изо всех сил. Ты хочешь таких отношений с Богом, в которых ты могла бы слышать, как он часто говорит с тобой? Что ты вкладываешь в эти отношения? Он разговаривает с каждым из нас по-разному. Я часто веду свой дневник. А потом он начал дарить мне сны. В 2019 году он сказал, что я собираюсь поделиться с тобой серией снов. И это действительно опубликовано под одним из них. Я не помню, каким именно, потому что в этом сне я также добавила небольшой фрагмент разговора, который последовал за этим. Я совсем забыла об этом, но Господь вернул это мне на память. Я собираюсь поделиться с тобой серией снов. Вот я и поделилась ими с вами. Веришь ты в них или нет, это касается только тебя и Бога. У меня есть список, личный список для себя. Это случилось, но не мне указывать на эти вещи. Это твое дело искать Господа. Это твое дело искать Господа Иисуса Христа. Бог докажет свою верность, и в конце концов, как сказано в Его слове, ты узнаешь, кто принадлежит Ему, а кто нет.